Час вечеря, та семнадцатая година уже продолжается, и запрошуємо вас у самого Гарри Поттера. Отже, шанувальникам серії книг про червяка Гарри Поттера авторства Джоан Роллинг запропонувала взять участь у в риздвяньей вечере в лунном зале замка Хогвартс. Чему мы не отримали эти запрошення? никто не знает, але тепер можна потрапити туди и побачити усі два ци дива. І цьому... А ужин, кстати, в Хогвартсе обойдется всего-то в 230 фунтов, и гостям предложат любимое угощение Поттера и его друзей, например, и якширский пудинг, и сливочное пиво. Вот все, что они вкушали, пиво, слушай, тоже они пили, я не помню, что такое мне кажется, еще у Черенову замку не такое возможно. А вот еще участникам нужно вручат по волшебной палочке каждому, все будет, будут волшебить на все сто после. Вот. А еще гости посмотрят гостиную факультета Гриффиндор и еще поезд Хогвартс Экспресс и платформочку ту самую, которую снимали в фильме неоднократно. Все задовольняют в одном месте. А вот, знаешь, Сань, следующая я новость. Я настолько обрадовалась, когда я увидела, наконец, подобную инсталляцию и арт-объекты. Очень часто мы же интересуемся жучками, паучками, бабочками. Да только для того, чтобы их выучить и рассмотреть все их виды, что для этого делают люди, их убивают. Ну вот. А теперь австрийский дизайнер, дизайнерский дуэт представил в музее некую свою инсталляцию на подобную тему, где представлено более 25 видов разных насекомых, среди них как и обычные, так и ископаемые и вообще недавно открытые. Если на них смотреть с расстояния вытянутой руки, ну, просто когда вы заходите в зал, множество Буду вот этих насекомых ругаться. находится, да, в баночках. Как только с возгораются прожекторы и бабочки начинают порхать в этих стеклянных колбах, есть ощущение того, что они на самом деле ожи... оживились, они живые. Ты можешь просто... Сидіть і, і, радуватися і не ну, Мені здається, що ось така інсталяція це вже дійсно мистецтво. Це вже сучасне мистецтво з великої букви. «М». Да. <свят> Тим часом ми зараз просто збираємося і крокуємо до наших суперзірок, які також дуже вільно і легко будуть розповідати е, про стартап-терміни, і не тільки ти як завжди будеш задавати питання. Посмотрим наскільки легко і ти в цьому. сьогодні. У нас на розгляді повістки дня, що такое імейл банкротство. Имейл, e как банкротство. Имейл, e банкротство. Имейл, e банкротство. Что это такое? Когда тебе на мейл приходит э м, сообщение о том, что ты банкрот. Но так будет отвечать все. Да, я сам через это переживал. В вашей почте ноль писем. Лучше спам. У меня закончилось пространство в почте. Когда ты не ожидаешь, а пи*** незаметно. Мне пришлось заплатить 10 баксов, чтобы не быть банкротом. Тут какой-то подвох. Виталик, все ты знаешь, да тут много подвохов, скажем тебе, даже больше. Потому что имейл-банкротство, на самом деле, кстати, многие с этим все же столкнулись. Это тогда, когда удаляются заранее непрочитанные письма в вашем почтовом ящике. Такое бывает, с людьми такое случается. Будь у тренде наипрогрессивнейшего. знайомся с новинками из света высоких технологий прямо сейчас у стартап-шоу кафедры в одном» на м Зараз будемо продовжити нашу мандрівку і прямуємо у Стокгольм або ж у Швецію. Справді, тому, якщо ви там перебували, то ви знаєте, що скандинавський клімат також достатньо прохолодний. Тому навіть інколи дерева об'язуються чимось таким вовняним, прикольним, яскравим. Ну так, просто для краси, для того, щоб хоча б очі зігрівало. Ну а тепер вже створено навіть спеціальний готель на деревах, який <головний> не вовни, він з дзеркал. і <головний> якщо ви вдруг попадаєте в лес і ждете побачити опушку на ножках, значить ви не побачите. никакой э, домик, потому что Чему он вы настолько побачите? от вас будет э, э, в тайне сохраняться и не портить атмосферу леса. Э, стены этого дома они полностью созданы из зеркального отражения, выглядит это как зеркальный куб, а значит вы не будете замечать в нем э, материалов, которые не эстетичны и не экологичны. А этот эко-отель, который в Швеции работает, У -у, уже, кстати, важно. несколько лет, а в 2011 году уже вот был, кстати, он построен, его долго очень разрабатывали вот. В него, в него помещается два человечка в такой домик. Они живут по всем классным условиям. Супер э, хорошо себе, значит, так чувствуют и не себя. И налякает своей присутностью э, тварин. Довольна программа стартап-шоу на М1. Доходит до своего логичного завершения. Тому будем еще сбажать. Ну, конечно. И счастьечко, и здоровечко. А также будем еще и встречаться с вами ровно завтра. Розму мы будем убажать всем. Ну, а еще музыки побольше. Девица стартап-шоу слушайте и девица М1. Завтра с побачимся. Бай! Бай-бай! Thank you.